энтолома, сизобелая или свинцово-белая, растет в средней полосе, принадлежит к большому семейству энтоломовые, в научно-популярной литературе розовопластинник сизобелый. Энтолому свинцово-белую встречают редко, но произрастает она в разных местностях Европы, на опушках лиственных лесов или на больших полянах, по обочинам лесных дорог, в парках, в садах с необрабатываемой почвой. Пора появления с 20-х чисел августа до начала, середины октября. Шляпка энтоломы сизобелой крупная, от 3 до 10 см шириной. Сначала конусовидная, позже раскрывается, принимает слегка выпуклую или плоско-выпуклую форму с небольшим бугорком посередине, верх окрашен в желто-коричневые оттенки, поделен на круговые зоны, в сухую погоду цвет светлее, оттенка охры, зональность выражена ярче, после дождя кожица скользкая. Энтолома, сизобелая, по оценке экспертов несъедобна, в плодовом теле содержатся токсичные вещества, на это указывает неприятный запах. Собирайте только те грибы, в которых вы на 100% уверены.